Всем привет, имеем такой iPhone 7 с дефектом. Кнопка громкости минус запала и не нажимается. В остальном все работает. Сейчас будем как-то это решать. Так, из особенностей на семерке при разборке надо быть осторожным, потому что шлейфы вот здесь сбоку. И когда открываете телефон, можно их повредить. Так, это все клей держит. Или видим вот какой-то пятачок здесь. Покажу. Вот здесь этот пятачок есть. Здесь его нет. Видимо, он и выпал. Будем пробовать его туда-обратно затолкать. Все. Кнопка щелкает. Теперь нужно нормально затолкать его, проверить все и собрать телефон. Так. Кнопка нажимается. Сейчас будем тестировать. Кнопка вверх.
кнопка вниз. Все. Что мы смотрим? Кнопка вниз, кнопка вверх, кнопка вниз. Все классно, все работает, все четко. Всем спасибо. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Пока.